как ты думаешь, что это такое? Сейчас посмотрим. Мищенко Настеньке. Это, наверное, какое-то послание. Скорее всего. Надо, наверное, доставить адресату его. Нужно. Но как же его найти? Давай узнаем у людей, может они помогут нам. Да? Давай узнаем. Вот это девушки? Да, Давай спросим. <соргут> Знаете, Настя, Но, Но, Настя знаю. А? Настя в это тоже хороший людина, я ее тоже люблю. Она душа моя. Я Настю совсем не знаю, а ты ее знаешь? Настю? Да. Конечно знаю, она очень красиво поет. Слышал бы ты, как она поет. Настя это очень улыбчивая девушка, душа компании. Она почему-то постоянно улыбается, вот так вот ходит и улыбается всем подряд. Она всегда способна э, поднять настроение у каждого человека, особенно у детей. В этом она специалист. Настя Мищенко? Конечно, знаю. Так это же просто человек, с которым можно всегда поговорить по душам, который не предаст и не обидит. Выслушает, что бы ты ему ни говорил знаю. Та, которая любит очень сильно деток. Да Настя, которая самая замечательная, самая симпатичная, самая благословенная. Она всегда в компании очень весела, Она может завести народ, сказать очень такие ободрительные, хорошие слова для всех. Красиво поющая и очень гостеприимная. Настя, ты самая яркая. Да. Лучше. Да. Самая лучшая, да. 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 Самая добрая, веселая, энергичная, творческая. Мы да. тебя любим, да. я тебя люблю. И я, Лучше. и Саша. Да. Буду скучать. Да, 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 да. А сейчас, Настя, умеет разговаривать украинскую мову. Добрая и красивая. Самая добрая. Супер-пупер. Ты хорошая, добрая, милая девушка. Я очень рада, что у меня есть такой друж дружочек, как ты. Добрая, отзывчивая, искренне, гостеприимная. Наша Настя made in Ukraine! Добрая, талантливая, ты просто звезда. Настя очень добрая, очень искренняя, у нее огромное сердце, и она очень, очень, очень хороший человек. Да, Настенька, ты очень нежная, творческая и чувствительная личность. Ты очень гостеприимная. Очень приятный человек вообще. Настя самая крутая девушка. Когда, когда она рядом, чувствуешь себя собой. И не нужно уже притворяться. Молодец, Настя. На самом деле я знаю, кто такая Настя Мищенко. Это очень добрый, честный, искренний человек. Настя, мне было очень приятно с тобой служить. Я надеюсь, что мы еще с тобой послужим. Пусть Бог благословит тебя на новом месте и даст тебе успехов в твоем творчестве, в твоем служении и благословит тебя всем необходимым. Родня моя, родня моя, без вас я не могу, Родня моя, любимая, Как хорошо в кругу, Родня моя, родня моя, без вас я. Поскорее, и ты увидишь наяву назну лицо твой дух, и обретешь себе друзей, в родню большущий круг. Родня моя, родня моя, без вас я не могу, родня моя, любимая, как хорошо.